Всем привет, с вами Крэг ТВ. И я вам покажу, как сделать бесконечный костер, который можно только затушить рукой. Или вот такую башенку. Тут надо команду вести, все такое. Дальше берем 5 на 5. Раз, два, три, 4, 5. И вот так раз, два, три, 4, 5. Раз, два, три, 4. 5, ну, короче, раз, два, три, 4, 5. Но это из любого блока почти может. Вот из железного, из золотого, из алмазного, изумрудового. Ну вот. Ставим потом, потом берем огнево. Выдавим стекло вот так. Вот так. У нас такая штука получается. Вы совершенно любое стекло можете поставить, а можете вообще не ставить. Будет обычно вот такое стандартное. Я поднимаюсь вверх, теперь прыгаю, хопа, бесконечно костер вообще делать легко. Просто берешь, скапываешь блок, тоже огневым используешь. Потом камень нижнего мира ставишь, и потом огневым, и все. И так она бесконечно горит. Вот у меня она еще горит с начала видео. Ну вот. Ключ генерация такой деревни Стив. Как по-английски. Вот так вы генерируетесь в таком мире. Вот тут, смотрите, такой каньончик. Я там вон уже железо вижу. Вот еще можно пролететь вот по этой скале вот сюда. И там будет еще одна деревня. Вообще-то недалеко, если честно. В смысле лес? Нет, вот. Вот полянка. А вот уже деревня. Вот деревня, тут тоже кузница есть. Я подпалю. Так вот. И назад идем. И вот мы летим назад, и там есть еще одна деревня. Ну вот, короче, это наша деревня. Так. Я сказала, вот она. Наша деревня. Ну вот, я вам показал, как сделать разные башенки и какой можно цвет придать разный. Я вообще-то этого не знал, но я сегодня догадался. Ну ладно, с вами был Крэг ТВ. До встречи на следующем видео.